Так коми женщины издревле провожали мужчин на охоту. Говорить об этом на все село было не принято, чтобы удачу не спугнуть. Впрочем, малыши, которые первыми вышли на старт фестиваля на охотников, пока мало похожи, возрастом еще не вышли, но зато на ляпах стоят не хуже взрослых. На второй стартовой площадке, которую сделали впервые на фестивале, к забегу готовятся девочки. Для юных лыжниц из Карткироса Ирины и Ольги лямпы не экзотика. У каждой есть такой охотничий инвентарь. И на этом фестивале они тоже уже не новички. Просто стало интересно, что это такое. Решили попробовать, понравилось. Самая зрелищная часть праздника, когда на трассу выходят настоящие охотники. Все в лазах, национальной охотничьей одежде, в руках койбедь. Это специальная палка, которой можно от волков отмахиваться и капканы проверять. Так интересно для себя, народ повеселить, себя показать. Гостям Олимпиады скучать было некогда. Развлечения на каждой площадке. Особенно понравился зрителям чум, который привезли из Ижемского Сизябска. Радушная хозяйка Зинаида Вокуева подчивала всех горячим чаем и олениной. Недалеко развернулась целая выставка трофеев и разных охотничьих приспособлений под названием «Частой» – «Охотничий путик». Ее куратор Михаил Ивашов делился своими секретами. Например, рассказывал, как ставить капкан на соболя. Здесь хвою нужно уложить побольше, так как зимой много снега выпадает. Так охотятся в Сибири. А здесь гости могли померить боевую экипировку пожарного, научиться пользоваться огнетушителем, посмотреть на спецтехнику огнеборцев. Площадка пожарной безопасности на Олимпиаде появилась впервые в рамках российской акции «Будь готов». Следующий. Под занавес фестиваля – награждение победителей и призеров. Елена Кононова, Анастасия Михайлова, Павел Люлянмин, телеканал Юрган, Карткиросский район.